грустно листать страницы прежних дней, думать, что все прошло, дать отдохнуть в мечтах души своей, разве уж так и решено? Чуточку стать безумней и нежней хочется иногда. Хочется тайные признания слышать в забытии. Пусть он мне только скажет: вы прекрасней любого сна. Пусть он еще мне скажет: даже радость без вас грустна. Пусть я лишусь сознания. Вы бальзам для души больной. Вы поэтических грез создание. Боже, что со мной? Я не могу сказать вам нет. Но если так, скажите да. А если я промолчу, что тогда? Друг друга мы без слов поймем. Готова я забыть весь свет. Тогда позабудьте все со мной вдвоем. Готова быть я с вами вместе, забыв о долге и о чести. Я вас люблю. Я вас люблю. Бросьтесь ко мне в объятия, мы умчимся на край земли. Да, но мои занятия... Нет занятий важнее любви. Ласковый шум прибоя и луны и золотой ладья. Музыка, розы, вечер, море, только вы и я. А если нам наскучит тишь, мы с вами покорим Париж. Ведь вы в душе поэт и музыкант. Благодарю вас. А вы для сцены рождены. А я для сцены создана. И вы в меня бесконечно влюблены. О, Боже, я на все согласна. И будет наша жизнь прекрасна. Сказочный сна. Прекрасный сна.